Рабочий, привет! С вами снова я, Ричард. Ты уже подписался на мой канал? Если нет, то обязательно подпишись. Я жду. Подписался? Сейчас проверю. Отлично! Тогда поехали! Всем привет! Сегодня будет видосик с дрессировочной площадки. Я покажу вам, как я научился делать разные упражнения. Что я научился делать новенькое и как я поборол свои страхи. Ну давай скорее начинать, мне уже не терпится все показать. Давай, побежали! Так, ну что, начнем с самого легкого. Опа! Это легкотня. Это я сразу научился. Здесь не страшно. Так, что у нас там дальше? Лесенка. Ну, лесенка это вообще проще простого. Пробежался вверх-вниз и все. И вот так вот вниз. Опа! Вот какой я молодец. Так. Вот тут вот уже страшновато прыгать. Ох. Опа! Я молодец! Я смог прыгнуть! Я преодолел свой страх! Я умница! Так, вот тут пойти. Нет, дальше я не пойду, там скользко! Нет, я там соскользну и упаду. Так, ну пойдемте дальше. Опа! Прыгать это прикольно! Это легко! Опа! Раз и все. Ну, а это препятствие вообще для малышей. Здесь проще простого. Тут легко и не страшно. И по лесенке я даже смогу пройти, потому что она невысокая и не страшная. А вот здесь я боялся перепрыгивать. Опа! А теперь я не боюсь. Я теперь здесь легко прыгаю. По буму ходить, так это легкотня. Тут не страшно. Прошел и все. Совсем не страшно. И прыгать здесь я умею. Оп! Видели, как я перепрыгнул? Видели? Оп! Я молодец! Ну, нужно научиться еще большой барьер прыгать. Ну-ка, сейчас я, наверное, попробую. Нет, страшновато как-то. Нет, пока я еще не готов его перепрыгивать. Ну, я все-таки попробую. Все равно я сейчас его перепрыгну. Соберусь силами и... Ага! Я молодец! Я перепрыгнул! Ура! У меня получилось! Странный это бум какой-то. Шатается, кувыркается. Вообще непонятный. Для чего он тут нужен? Так. Это что-то новенькое. Раньше тут этого не было. Что, через него надо прыгать? Вот так? Так это легко, только почему-то маленькое расстояние очень. Наверное, для малышей каких-то. Оп, легкотня! Пошире бы сделали, было бы еще круче бы. Можно было бы несколько раз прям сразу прыгать. Так, это тоже что-то новенькое. Змейка называется. Как тут ходить, вот так надо? Ну, это ж легко. Это проще простого. Туда-сюда прошел и все. Так, ну еще раз давай, пошли. Хорошо, я сам попробую. Так. Вот, у меня получается. Совсем не сложно. Давай еще разочек в обратную сторону пройдемся. Я сам попробую. Так. Вот, я понял. У меня получается. Круто, я научился делать змейку. С первого раза, с первой попытки. Я молодец. А это вообще для малышни труба. Клевая, конечно. Я когда был маленький, здесь туда-сюда бегал. И мне очень нравилась она. Так, побежали. И сбежали вниз. Давай еще раз через колесо, моя любимая. Опа, прыжок. Все, так, пошли еще по лестнице пройдем. Давай-ка. А может ты со мной пройдешься наверх? Давай, тоже, че внизу остаешься? Ну-ка, давай-ка побегай за мной вместе. Слабо? А вот это теперь моя любимая. Я научился здесь перепрыгивать на другую сторону. Оп, прям как через обрыв. И бежать по трубе. Ладно,
сейчас попробую по буму пройтись и спуститься правильно по лестнице. Вот, я молодец, я спустился. Круто, приз мне за это давайте. Золотую медаль. Так, ну еще ладно, упражнения вам покажу разные, какие я умею делать. Вот лежать я умею, голос я умею, а еще я умею сидеть с сусликом. Вот какой я суслик классный. Лапку левую, лапку правую и 5. Вот так. А теперь ловлю. Поймал. Ловить вкусняшку — это самое клевое. Вкусняшка сразу в рот залетает. И не надо дожидаться, пока тебе ее дадут. Это мое любимое. А еще я умею гавкать громко-громко. А это я люблю очень танцевать. Танцы, танцы, танцы. Опа! Но это всего лишь маленькая часть всего того, что я еще умею. Так что, если вам понравилась моя дрессировка, ставьте обязательно лайк, пишите комментарии и подписывайтесь на